А, зубы молочные демонстрирую. И длину языка. Вот смотрите, какая калоша. Ветер. Сын кабачка и Батыя. Внук Алсу и Черного барона. Внук Огонька и Булата. Правнук бульдозера по отцу. Носовое зеркало громадное, видишь? Пятачок большой. Клюв большой будет. Ну, сам все крупный. Опа. Что там? Кто-то поехал. Сейчас мы, скажи, отдохнем и пойдем еще гулять. Да, сынок? А пока мы показываем, что у нас есть молочные зубы. У нас есть язык. У нас громадное носовое зеркало. Громадный пятачок. Это говорит о том, что и сам, да, ему и не в кого мелкому быть. Что, пойдем? Сынок, пошли. Пошли. Иди сюда. Пойдем. Иди сюда. Иди. А, да, конечно, без поводка-то мы пойдем с удовольствием. Пошли. Паша, никак не могу в стойке нормально снять. Да, вот такие мы.